Здравствуйте, мои дорогие! Я снова рада видеть вас на своем канале. Ну что, девчоночки, сегодня новый урок, поехали! Итак, у меня в руках мультиформы, они же стекловолокно. И, соответственно, сегодня мой третий пальчик на моей руке мы будем наращивать на еще один вид наращивания ногтей на стекловолокно. Именно используя этот материал, будем делать что-то интересное. Что же мы имеем? Мы имеем мой средний пальчик, который очень сильно вниз клюющий, и при этом мы имеем стекловолокно и желание сделать что-нибудь совершенно необычное. Я не хочу наращивать квадрат, я не хочу делать себе миндаль на этот материал. Я хочу, как всегда, выпендриться, сделать что-нибудь необычное. В общем, делать мы сегодня с вами будем эджи. Сама по себе форма Edge изначально очень креативная, очень необычная и очень интригующая. А как же сделать Edge на стекловолокно? Я немножечко поразмыслила, пораскинула мозгами и решила, что мне мой средний палец, который очень сильно вниз клюнувший, все равно нужно поднимать перед тем, как ставить на него волокно. Иначе волокно примет изгиб моего натурального ногтя и будет тоже очень сильно вниз клевать. И я решила, что если я все равно материалом буду поднимать кончик ногтя, чтобы положить волокно ровно, то почему бы мне не задать сразу же на нем тот треугольничек, который необходим для формы Edge. Итак, подготавливаю для себя вот эти вот волосочки, отрезаю их необходимого размера, но здесь с глазомером у меня что-то пошло не так, потому что отрезала я две совершенно разные по длине части, но это не имеет большого значения на самом деле. Мы выстраиваем для себя полигелем на натуральном ногте сразу же треугольничек, который будет задавать нам внутреннюю арку нашего эджа, и уже на этот материал, не просушивая полигель, мы выкладываем стекловолокно. Самое главное в этом месте добиться того, чтобы вот эти вот волосинки у нас не рассоединялись друг от друга, то есть хорошенечко укатать их кисточкой, чтобы они были друг к другу прижатые. Лучше всего и удобнее всего поднимать вот эти волосочки пинцетом и этим же пинцетом их раскладывать. Раскладываем волосинки таким образом, чтобы сразу задать себе вот этот вот изгиб треугольничка. Лишние волосинки сразу же убираем. Итак, стараемся максимально хорошо притоптать волосинки в акрилатик, чтобы они там хорошенечко встряли и оставались на месте. Но почему-то в моем случае все равно не получилось идеально это сделать, и какие-то волосинки потом при перекрытии следующим материалом начали выпадать. С этим моментом мне нужно еще немножечко поработать, чтобы для себя понять, что же делала не так. После того, как мы все хорошо выложили и нам все нравится, отправляем это все на просушку в лампу. И после того, как просохло, достаем гели средней вязкости и начинаем покрывать наши волосинки. Стараемся сделать покрытие тонким слоем, потому что длина самих волосинок у нас довольно-таки длинная. Под действием земного притяжения, если у нас будет очень много материала сверху на кончике налито, они, конечно же, будут опускаться вниз. И то, что мы выстраивали для того, чтобы их поднять и сделать более ровными, у нас пойдет на смарку. Итак, перекрываем наши волосинки сверху, покрываем точно так же их изнутри, чтобы они были запечатаны полностью в материале.
Итак, пока мы покрываем наши волосинки, начинаем себе немножечко думать. Смотрите, стекловолокно в материале у нас будет давать дополнительно армирующее свойство. Именно благодаря этому свойству мы можем сделать очень тоненький ноготочек, который у нас не будет ломаться. То есть благодаря вот этой вот волокнистой структуре мы получаем дополнительное армирование, как будто железо в железобетоне. Поэтому, если у вас есть где-то какие-то клиенты, которые ломают часто ногти или отламывают какие-то кусочки ногтей, то этим же материалом можно армировать и вот эти моменты для того, чтобы они лучше носились. Мы же тем временем закончили выкладку и переходим к опилу. В данном случае я вам не буду говорить, сколько времени занял этот ноготь. Почему? Потому что опил формы Edge сам по себе 5 минут занимать не будет. На самом деле опиливала только этот ноготь я 15 минут для того, чтобы собрать вот эту вот грань. Не потому, что это так плохо опиливалось на стекловолокне или потому, что что-то пошло не так, потому что сама по себе форма Edge пилится очень сложно. Если же вам все-таки интересно, то полное выполнение этого ноготка у меня заняло 40 минут. Большая часть этого времени пошла, конечно же, на опил. Итак, перекрыли наш ноготочек, я не стала здесь заострять на этом внимание, потому что ролик получается и так довольно-таки растянут. Решила это выкинуть, потому что покрывать вы все и без меня умеете. Мы покрыли наш ноготочек и при помощи блестящего геля вырисовываем для себя геометрические узоры. Ну а дальше мне было лень лезть в ящик и доставать какие-то цвета, поэтому я взяла тот желтый, который был у меня на палитре. Тем более я знаю, что желтый с оранжевым являются контрастной парой и будут довольно-таки органично друг с другом смотреться. Поэтому именно вот такой желтый я делаю дополнительные разметки на своей геометрии, и потом какие-то части буду заполнять вензелями. Итак, вензеля. Если вы еще не смотрели, то вот такие вот вензеля, которые станут вашей палочкой-выручалочкой в любой непонятной ситуации, мы показывали на коррекции моей руки от ученицы. Найдите, посмотрите, там я очень хорошо объясняла, как же логически все это распределять. Если же кто-то видел, поставьте плюсик в комментариях.
Ну а у нас получился вот такой вот эдж на стекловолокне, девочки, было довольно интересно. Выводы, которые я могу сделать из работы с этим материалом, на самом деле мне понравилось. Это более контролируемый материал, чем верхние формы, и этим материалом реально исправить ошибки натуральных ногтей. То есть вполне можно компенсировать вниз растущие ногти и опустить вверх растущие ногти, если немножечко поработать головой и подумать. Поэтому этому материалу лично от себя я ставлю плюс и думаю, что я еще не раз им воспользуюсь. Ну а завтра мы с вами продолжим, потому что на моей руке осталось еще 2 пальца, и они будут совершенно другие. Поэтому кто не подписан на канал, обязательно подпишитесь и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить завтрашнее видео. Ну а на сегодня я с вами прощаюсь. Всем до новых встреч. Пока.